Ага. Я думаю, он смотрит на это действо и угорает. Ну и мы попробуем немного. Без умолку. Сегодня наш экспериментальный коллектив будет называться «Тимур и его команда». Вот все собрались. Без умолку, без крика косится медный глаз. В кармане, как улика, иконостас. Что делать? Вышит вечер, как гроздья ягод на ветру. От слов до новой встречи метает стрелы дыру. Я в день влюблен, а он мне подает примеры, как выйти из воды сухим. Мы приняли все меры, уходим в небо, словно дым. Короткими шагами и перебежками от пут мы взглядом море провожали. А оглянулись, оно тут. Какого волшебства вам надо? Горят огни бездонной грустью. И у меня одна отрада. Что этот мир его сегодня не отпустит. И у меня одна отрада. Что эта ночь его сегодня не отпустит. И зазвучит мелодия из слов. В желании гармония излить. Энергии пылающих костров. Любить. Тебя любить. И зазвучит мелодия из слов, чтобы гармония излить. Энергии пылающих костров. Любить. Тебя любить. Мы прорастем зеленую травой, и наши души вмиг воспрянут. И напитавшись утренней росой, мы станем дивной поляной. И будет мир чудесен и велик. И будут соловьи слагать нам песни. И разольется миром крик, суровей и чудесней. По всем огромным уголкам мироздания зайдут роскошные цветы. Не будет даже тени от невольного терзания до наступления красоты.
но и в ночи в ее покровах сокрыты тайны бытия. Все держится на честном слове. И ты, и я. В ночи сокрыты тайны бытия. Мы держимся на честном слове. И ты, и я. И ты, и я. Всадники апокалипсиса вернулись без новостей. Господи, все в этом мире по-прежнему. Новые души вей. Господи, все в этом мире по-прежнему. Новые души вей.
чудес. Всадники апокалипсиса вернулись без новостей. Все в мире по-прежнему. Господь новые души веет. А что ты куришь? Я? Сознание ваших тлен. Сознание ваших тлен. Истину найду.
чаянием познать мир Хаим.